Фонарик, я посмотрю хотя бы, что у нас тут внутри творится в этом камине. У нас вообще вопрос, имеет смысл с ним что-то делать, пытаться там его реанимировать или сделать из него там какую-то чисто декоративную штуку, потому что его там невозможно починить, либо, ну, там, потому что если там, да, там его починить стоит там 300 тысяч, Ну, я его зажгу один раз в жизни, я обойдусь без этого. я понял. Мы сейчас все выясним. Да. Понятно, что вы его зажгли, он дымит весь. Шибер там крутили, все равно ничего. На головке тоже надо понимать, что творится. Сейчас я посмотрю здесь, и потом уже посмотрим. То есть я буду сейчас в любом случае все посмотрю. Конечно. Чего особенного? Единственное, у нее сечение маленькое. Ага, все, я понял. У трубы сечение маленькое. Она 150 от силы. От силы 150 труба. Так, хорошо. Видим трубу, соответственно, внешний диаметр у нее, ну, если вот так вот я вижу, 230, внутренний, значит, при утеплении небольшом максимум 180. То есть этого диаметра мало. Пошли вниз. Вытяжная, наверное. Да. Ну, вытяжка это одно, а меня интересует приточка все-таки. Осмотр закончился не начавшись. Почему? Да, труба узкая, он должен работать при замене трубы. Ага. Все, вот камин, как Райкин говорит, к пуговицам претензий нет. Камин рабочий, но трубу нужно менять. А чтобы поменять трубу, надо вот это все сломать? Я не знаю, как она закреплена. Может быть так, что труба закреплена где-то внизу на основной опоре, и промежуточные еще какие-то могут быть крепления. То есть в любом случае опора должна быть не одна. Она здесь внизу и еще может быть где-то под потолком. Для того, чтобы демонтировать трубу, где-то около 200 получается. здесь на дымосборнике, да, а выше она меньше. Да, там труба 230, соответственно, внутри она максимум 50. Зачем же такой короб, если там вот такая труба? Такой дизайн. Полет мысли. Ну, хорошо. То есть либо из него сделать какой-нибудь электрический. Но это если в таком виде оставлять. Что еще можно в этом случае придумать для того, чтобы оставить камин именно дровяной и вот целый, как он сейчас есть? Тогда необходимо заузить портал, уменьшить его. Вот именно вот этот проем видимой части. Его можно заузить прозрачным материалом, ну и непрозрачным. Тут уже на ваше усмотрение. Ну, это можно сделать и стеклом тем же самым, ну, и керамикой, собственно, не стеклом, а керамикой. Это же огнеупорная керамика, в общем, не стекло. То, что оно прозрачное, это не стекло. Вот, да, то есть его нужно заузить как справа-слева, так и сверху. И тогда при этой трубе, но уже тогда с неким изменением, он тоже обязан заработать. Отлично. Вот такие вот решения у нас. То есть вот это пространство, оно как бы... Слишком Оно большое. просто слишком большое, да, для для этой трубы. То есть либо для этого пространства меняется труба, либо уменьшается пространство. Да, ну ситуации разные бывают, варианты разные. Поэтому труба, конечно, это глобальная какая-то перестройка. Вот. Заузить портал, это не требует никаких общестроительных работ. Хорошо, а если я соберусь заузить портал, то это кто мне поможет тогда сделать? Это я вам помогу. Отлично. И если мы его соберемся, ну, как бы весь облицевать, да, там во что-то другое, то это тоже вы нам поможете. Да. Отлично.